Привет, друзья! В Германии нарастает напряжение вокруг сразу нескольких тем, и все они могут изменить повседневную жизнь. Продажи электромобилей заметно снизились, а китайские производители все активнее выходят на рынок. В Женеве переговоры ООН по пластику завершились без результата, и мир пока остался без глобального решения, хотя экологическая угроза растет. Обещанные правительством строгие меры по Бюргергейт оказались неэффективными, и система поддержки работает иначе, чем заявляли. Volkswagen открыто заявляет, без поддержки государства немецкий автопром может столкнуться с серьезными трудностями в будущем, а новые расчеты по пенсиям показывают, расходы могут вырасти втрое, и это затронет каждого. Какие выводы сделает политика и как это повлияет на экономику и общество? Все самое важное разберем прямо сейчас. Подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе и ничего не пропустить. Итак, генеральный директор OpenAI и всем вам известного ChatGPT Сэм Альтман выразил уверенность, что уже, внимание, к 2035 году выпускники вузов могут получить высокооплачиваемую работу в космосе. По его мнению, благодаря искусственному интеллекту перед молодежью откроются совершенно новые, захватывающие и хорошо оплачиваемые профессии, вплоть до участия в межпланетных миссиях. Альтман отметил, что те, кто сейчас заканчивает университет, наименее подготовленное поколение, если можно так выразиться, ведь им предстоит работать с инструментами, которые могли быть лишь мечтой. Он заявил, если бы мне было 22 года, сейчас я бы считал себя самым счастливым человеком в истории. Он признает, что некоторые профессии исчезнут из-за искусственного интеллекта, но подчеркивает, сейчас наступает самое захватывающее время для начала карьеры, особенно для молодых специалистов. Но давайте посмотрим на новости Германии. Новая аналитика Центра автомобильных исследований КАР показывает сложную тенденцию. Электромобили в Германии начали терять позиции. После отмены государственной эко-программы в конце 2023 года продажи упали более чем на четверть до самого низкого уровня с 2020 года. Особенно заметен спад среди частных покупателей. Количество регистраций электрических машин почти уменьшилось в 2 раза, до 92 тысяч. Только большие скидки и выгодные условия лизинга помогли немного исправить ситуацию уже в 2025 году. Между тем, у 70% водителей никогда не было опыта управления электромобилем, и именно практический тест меняет мнение. Но проблему усугубляет нехватка зарядных станций за пределами города, а также усиливающаяся конкуренция со стороны китайских производителей, которые активно выходят на европейский рынок. Эксперты отмечают, если не принять своевременных мер, как политических, так и в промышленности, Германия может отстать в глобальной конкуренции за будущее мобильности. А теперь более глобальные новости, которые сильно беспокоят экологов по всему миру. В Женеве завершились переговоры ООН по созданию первого в мире обязательного соглашения по борьбе с загрязнением пластиком. И безрезультатно. Около 180 стран не смогли согласовать текст документа после 3-летней работы. Вопрос вызвал глубокий раскол. Внимание, более 100 государств требовали ограничений на производство пластика и запрета токсичных добавок, тогда как Соединенные Штаты Америки и нефтесырьевые страны, включая Саудовскую Аравию и Кувейт, настаивали на добровольных мерах по переработке и управлению отходами, но отвергли ограничения на производство. Разногласия оказались слишком значительными, и переговоры завершились без единого текста и ясных сроков продолжения. Сегодня ежегодное производство пластика превышает, внимание, 460 миллионов тонн. При этом около 20 миллионов тонн попадает в окружающую среду. Это фактически в экосистему и даже в человеческий организм. Несмотря на неудачу, участники поддерживают идею продолжения диалога и настаивают на структурных изменениях в формате переговоров в будущем. А теперь новости по социальным пособиям в Германии, а точнее, как провалились обещания по Бюргергельд. Год назад, вы знаете, правительство заявило, те, кто отказывается работать и игнорирует меры интеграции, не получат поддержки ни цента. Однако реальность оказалась иной. По данным Focus, десятки тысяч людей действительно игнорируют предложения, но никто из них не был наказан. Например, лишь в одном городе в 2024 году удалось применить санкции, внимание, всего в отношении 84 человек. Закон позволяет лишать таких непокорных всех выплат на срок до 2 месяцев, но на практике этого почти не происходит. Оправдание – мягкие нормы и бюрократические сложности. Министр труда Бербель Бас отмечает, люди, которые целенаправленно отказываются работать, составляют крайне малую долю. Даже сама идея, что из-за них можно
много сэкономить кажется нереалистичной. Тем временем общее число санкций выросло на 2024 год, это около 370 тысяч случаев. Однако большинство из них связаны с пропуском приемов и встреч, а не отказом работать. Сами отказники, внимание, это всего порядка 23 тысяч. Таким образом, обещанные строгие меры оказались малорезультативными и больше символическими, а законы и возможности для взыскания в основном остаются на бумаге. И еще интересная информация по Бюргергельд. Социальный исследователь Андреас Хартёкс ставит под сомнение распространенные стереотипы о Бюргергельд. Это базовая социальная помощь. Он показывает, 5,5 миллионов человек получают поддержку, но только около 970 тысяч из них являются действительно долгосрочно безработными. Это означает, что львиная доля получателей несовершеннолетние, одинокие родители, те, кто получает обучение, временно недееспособен или ухаживает за близкими. Хартёкс предлагает рассматривать получателей как 6 разных типов, от тех, кого все устраивает в текущем положении, до тех, кто готов активно вернуться к труду, но сталкивается с препятствиями. Это нехватка образования, состояние здоровья, семейные обстоятельства. Особенно заметны около 24% долгосрочно получающих Бюргергельд. Они во многом отстранены от общества и мало реагируют на обычные методы поддержки, поэтому требуют более серьезного подхода. С другой стороны, лишь треть нуждается в усиленной мотивации и помощи, остальные хотят изменений, но сталкиваются именно с барьерами. Таким образом, Хартёкс призывает отказаться от упрощенного восприятия, все безработные одинаковые. Если не учитывать мотивацию, личные обстоятельства и психологические барьеры, любая политика помощи превращается в неэффективную систему или даже социальную ловушку. Нужен дифференцированный, внимательный и честный дискурс. Тогда из Бюргергельд действительно может вырасти конструктивная социальная политика. А дальше еще экономические новости Германии от автомобильной промышленности. Компания Volkswagen обратилась к властям с просьбой активнее поддерживать переход населения на электрику. По словам главы продаж Мартина Сандера, необходимо четкое политическое сообщение и конкретные меры со стороны государства для стимулирования интереса у частных покупателей и преодоления их скепсиса. В настоящее время большинство новых электромобилей покупают компании. Это происходит из-за привлекательных налоговых льгот, которые недоступны обычным покупателям. Например, Volkswagen считает, именно для этого нужны специальные программы поддержки для частных лиц. Замечу, что недавно был отмечен значительный успех. На заводе Volkswagen в Эмдене был выпущен 1,5 миллиона автомобилей серии ID. Это модель ID.7, которая занимает лидирующие позиции по продажам электрокаров в стране. Тем не менее, отраслевые эксперты предупреждают, немецкие автопроизводители слишком поздно встали на путь электромобилей и могли упустить выгодные позиции на быстро меняющемся рынке. И еще новости пенсионной программы Германии. В ближайшие 35 лет Германия может столкнуться с резким ростом расходов на пенсии для федеральных служащих и военнослужащих. Если, например, в 2023 году эти выплаты составляли 7,8 миллиарда евро, то к 2060 году они могут вырасти, внимание, до 25,4 миллиарда евро, то есть более чем втрое. Такой прогноз содержится в недавнем отчете Федерального министерства внутренних дел. За 3 с лишним десятилетия нагрузка на бюджет существенно увеличится. Этот всплеск обусловлен демографическими изменениями, постепенным увеличением числа пенсионеров и ростом госслужбы в целом. Такой сценарий требует серьезной подготовки. Это может означать увеличение налоговой нагрузки или перераспределение бюджета в ущерб другим сферам. Без принятия стратегических решений, повышения эффективности пенсионной системы ожидать устойчивости в будущем будет сложно. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.